Здравствуйте, дорогие друзья! Меня зовут Марина, я партнер компании Skinny Body Care. Что я сегодня хотела вам рассказать? На днях мне позвонили с банка, сейчас начало декабря уже получается, еще, наверное, 3 недели, да, 3 недели до Нового года, и банки начинают обзванивать своих клиентов, делать какие-то предложения. Ну так вот, мне начинает, значит, мужчина звонит, говорит, у нас для вас предложение, я Сбербанка там и т.д. и т.п. Ну, рассказывает. Я ему сразу в лоб. Не нужны мне ваши предложения, я даже слышать ничего не хочу. На что он мне спокойно говорит. Я удивилась, потому что я с ним очень грубо разговаривала, просто в грубом тоне. Ну, это он мне говорит. Но вы неужели не хотите услышать, хотя бы услышать предложение, которое мы вам, с которым звоним? Говорю, нет, не хочу. А у меня как раз еще кредитная карта, которую мне там чуть-чуть осталось закрыть. Я ему говорю, вы зачем мне звоните, если вы со Сбербанка, значит, вы должны знать, что у меня есть кредитная карта, и что я ее еще пополняю. На что он мне говорит, слышать, не слышать, говорит, ну, хотя бы услышьте эту информацию, которую я вам хочу донести. Я говорю, да не нужна мне ваша информация. Вообще, отметьте где-нибудь, не надо мне звонить. Не надо. Я закрою эту кредитную карту и все, до свидания. Не хочу я никаких предложений. Зачем? Взяла эту сумму, вам отдала большую. Ну, это дураку понятно. Я так с ним разговариваю. Он говорит, ну, хорошо. Он, видимо, там, давайте я отмечу, что никаких вам предложений не надо, слышать не хотите. Ну, и там, какие там жалобы или еще что-то, поставьте 5. Не знаю. Я говорю, все, ничего мне не нужно. Ну, к чему я вам это рассказываю? Начало декабря, перед Новым годом. Сейчас начинается такой наплыв банков, что больше надо предложить людям, больше, чтобы люди кредиты взяли к праздникам, да, к подаркам. Вот на это он и ссылается. Я не удивлюсь, что после меня за 5 минут обзвонили 1 миллион человек. Из этого миллиона 80% уже сбегали с паспортом и взяли эти кредиты, чтобы сделать подарки своим детям. Родным там, не знаю, ну, сделать какой-то достойный подарок. Так как все мы живем с одним принципом, как Новый год проведешь, встретишь, так его и проведешь. Ну, смысл-то в чем? Проходит сколько? 2 недели обильного пьянства Нового года. Животы болят, наелись, напились. Бац! А в январе-то надо платить кредит. В декабре вы взяли, чтобы отметить достойно Новый год. Люди, куда смотрите? Вы взяли сегодня кредит в Сбербанке, одну сумму, допустим, 20 тысяч или там 40 тысяч, да, по предложению банка, чтобы отметить, чтобы на подарки. Но никто из вас не подумал, что за эти подарочки-то надо платить. А платить вы будете не 20, не 40, вы будете платить с процентами. Вы заплатите 30 тысяч. Переплатите 10, вы заплатите 15 тысяч переплаты от той суммы, которую вы взяли. Никто об этом не думает. К чему я это опять? Да потому что мы вам, опять же, даем предложение, как мне до этого девушка пишет, задолбались рекламой. Да ради бога, мы вам предлагаем, сегодня вы регистрируетесь, и в декабре вы еще получаете, я вам сейчас скажу, 5 зарплат. Я сейчас открою даже вам... Можете, пока смотрите ролик, тоже открыть свой календарь, да? Сегодня у нас 7 число, да, 7 число декабря. В четверг, завтра, послезавтра партнеры нашей компании начнут снимать деньги. 16 будут снимать деньги в декабре, 23 будут снимать деньги в декабре. 30-го будут снимать деньги. Там праздник идет, на следующий день уже столы начнут накрывать. 6 числа января у вас зарплаты не будет, кредит будет. У компании будет 5 зарплат. Есть разница? Вы постоянно пишете, что вот у меня нет денег на пакет. Дорогие мои, вы сегодня взяли кредит в банке, чтобы праздник справить со своими родными. У вас ежемесячно будут деньги платить в банк. Ежемесячно, просто так. Но если вы сегодня
вложите, как говорится, в свой бизнес, вы уже 6-го получите 2 зарплаты. Я не вижу логики в том, что люди постоянно, люди, они устали от того, что безденежье, денег не дают, задерживают. Сейчас Новый год, надо уже задуматься об этом. Я еще хочу рассказать одну историю, тоже недавно приключилась. МТС звонит мне, что ваш муж задолжал по такому-то номеру 3000 с чем-то там рублей. Я номер не запомнила. Я опять начала ругаться. Я говорю, вы задолбали. 2 года назад разбирались по одному номеру, 4000 на него вешали. Мы не поленились, 250 километров на машине съездили в эту сеть МТС в город. Мы живем в поселке, а сеть МТС у нас в Чите в городе. 250 километров съездили. Мне прислали все выписки до такого-то года, и от такого-то года задолженность идет. Я подняла то, что мы действительно это все блокировали, эту симку, да, она была его, но мы ее блокировали. Я говорю, дураку понятно, что без блокировку не сделать на телефоне с минусом. Разобрались, все. Все хорошо, все нормально, 2 года не звонит. В этот раз опять звонит по какому-то номеру. Я начала ругаться, рассказывать ту историю, значит, им. Я говорю, сколько можно-то? Какие могут быть суммы? Приезжает муж, он работает в другом городе, значит, приезжает муж, я у него спрашиваю, что, тебе звонили? Он говорит, звонили. Я говорю, и сколько тебе повешено? Он говорит, 1500. Я говорю, а мне сказали 3 с лишним. Опять же, люди, конец года. Лохов ищут. Не переживайте. И надеюсь, что вы в эту партию народа не войдете. У нас 5 зарплат. Неважно, праздник, новогодние праздники, 5 зарплат. 6 января будет 2 зарплаты. Ежемесячная, это вот по итогам месяца, и еженедельная. Так что присоединяйтесь, разбирайтесь, возьмите уж калькулятор, посчитайте тогда уже, сколько вы банку отдадите, если вы возьмете. И сколько вы получите в компании, если вы столько-то внесете в свой бизнес. Я желаю всем удачи и всем пока.